Сегодня 13 мая 2020 года, 49-й день принудительной изоляции и 55-й день работы на удаленке. Холодина на улице, ветрюган и холодина в квартире. Утром, как всегда, кашель, сопли. Пока не прокашляюсь, пока встаю раньше, потому что невозможно спать, нос забитый. Грипп лечим перекисью водорода 3%. Видно. Нетрадиционным способом. Бык. И как будто под водою. И выливаем. Дальше пусть шкварчит. Таким образом уже около 2 месяцев ничем не болеем. Вот, только лишь чихаем и кашляем. И нос закладывает. Сейчас 9 часов 50 минут. Как раз 8 часов было бы, если бы я проснулся только что. Но я уже бодрствую часа 2 из-за носа и соплей. Ложимся в среднем 2 часа. Смотрим вечерний звон Владимира Соловьева. Вернее, я не смотрю, супруга смотрит. Ну, а я вместе с ней. Этот, как его, домашний.
такие проблемы каждый день. Семнадцать. Кажется, нет еще. Сейчас все будет хорошо теперь дальше. Лучшее средство от насморка — это включить камеру. Кашляю, чихаю. Весь этот карантин. Сколько уже? 26 марта. Как-то не мешает. Насморк специфический, слабый, только по утрам забитый нос, а так потом нормально дышит. Кашель тоже не очень сильно частый, редко. Но тем не менее.